В сервисном центре Deutsche Mechanica на ремонте стиральная машина Indesit. Модель данной машины IWSB5085. В данной машине был восстановлен силовой модуль. Сейчас силовой модуль, вот там он находится. Вот. Вот это силовой модуль. Силовой модуль установлен на стиральную машину. Сейчас стиральная машина будет запущена, проверена, и в случае успешной проверки будет выписана гарантия, и стиральная машина Indesit отправится к владельцу. На все работы и запчасти официальный сервисный центр Deutsche Mechanica предоставляет гарантию.